Это BMW E60. Мы на ней меняем моторчик вентилятора печки. Для того, чтобы его поменять, нужно потратить порядка 6-7 часов. Полный разбор всей приборной панели, что с ним произошло, с этим вентилятором печки. Он просто перестал подавать признаки жизни. Чтобы убедиться в том, чтобы просто так не менять туда-сюда детали, разобрать полмашины, собрать это, потом проверить. Прозвонили, все проверили, предохранители, там все на месте, произвели диагностику. В итоге приняли решение, что нужно менять мотор печки. Выглядит он вот так. Визуально он целый. Все крутится, все работает. Но электрическая часть его просто сгорела. Покупается новый моторчик печки, устанавливается на место. Ну и как бы собирается все аккуратненько обратно. Проблема существует в 90-х кузовах, в трешках, в X5 70-х, в X6 71-х кузовах. Зимой в основном, когда часто пользуешься печкой, просто бах и перестает работать у тебя печка. Нету, все, воздух ниоткуда не дует. Если вот такое произошло, скорее всего у вас моторчик печки. Либо еще предохранитель, который можно вынуть, поставить новый и все будет работать. А так, самая сложная замена вентилятора печки это вот в E60. А вот в такой трешке 90-м кузове, X1, 90-м, в копейке, в предыдущих моделях, это 2009 год, средние года выпуска, там моторчик печки меняется 15-20 минут. Разобрал бардачок, вынул моторчик печки, поставил. 70-й кузов, 71-й, X5 тоже быстро все делается. Вынул моторчик печки, поставил его на место через там в районе бардачка. И все, проблем нет.